Обилие флористических обоев, узоров на стенах часто считается устаревшим решением. Этот узор может создавать часто визуальный беспорядок и делать помещение менее современным. Объясняю. Все зависит от стиля, который вы выбрали, или контекста этих обоев. Да, конечно, современный дизайн движется в сторону минимализма и лаконичности, но не все хотят и любят это течение. Если вы хотите создавать кантри или стилизовать, допустим, английскую классику у себя дома, ну куда же без цветочков, орнаментов, бумажных обоев? Никуда. И это все виртуозно разбавляем современными предметами интерьера, чтобы вы все-таки отдавали себе отчет, что живете в 21 веке.